Ну что, друзья, вот мы и позавтракали, а заодно попробовали отремонтировать камеру. Не знаю, как это у меня получилось. Вот. В рюкзаке у меня с собой был суперклей. Вот здесь у меня вот отломалось, вот здесь вот. Не знаю, посадил на суперклей. Опасно, правда, что можно потерять камеру. Не дай бог упадет лунка, отломается. Ну, вчера вот, получается, был болт затянут вот этот. Я начал складывать ее, чтобы засунуть в карман. И на морозе она у меня хрясь и сломалась. Попробуем аккуратно. Потому что, когда я это еще закажу на Алиэкспрессе, когда это еще придет, времени уйдет много. Снимать надо. Тем временем у нас на улице вот почти уже светло. Сейчас пойдем посмотрим, что у нас с температурой. Холодно. Холодно, холодно, холодно. Очень холодно. Так, и с температурой у нас 25 градусов. 24-25. Прохладно. Ладно, пока ветра хоть нету. Ну что, одеваемся, заводим коня своего. Урагана вот корытом закрыл, снегопад прошел, слава тебе Господи, но начало холодать. И по прогнозу немного пораньше, чем ожидалось. Сегодня должно было еще минус 15 быть и снегопад. Завтра только похолодание, начал холодать уже сегодня. Вот мой улов. 2 здоровяка. Поехали, встречаемся на реке. Такой прекрасный вот зимний день, морозный зимний день. Время уже 12 часов без 5 минут. Обурил всю протоку вдоль и поперек. Ни одной поклевки. Лунки замерзают. Махан сам весь замерз. Благо ледобур есть. Пока буришь, тепло. Только остановился, холодно. Ни одной поклевки. Рыба или спит, или ее просто нет. Камеры нет, так бы глянули. Есть там она, нет. По первому льду рыба здесь была. Сейчас ее почему-то нет. Ну ладно, что, отдалбливаем майну. Достаем наши ловушки. И пойдем собирать крючки, которые снимал до этого. Они на палках висят еще. Намотаю на картонку. И на обед, после обеда уже пойдем поднимать верхний участок. С таким настроением сюда ехал. Ёк-макарёк. Думал, ну морозец такой, погодка классная, будет клевать. Во. Ладно. Наступит еще время. Клево. Не всегда клюет. То есть клюет очень редко, наоборот, вот так скажем. Ладно, не будем тянуть время, погнали. Луночка. 25 минут херачил я ее. Специально засек. 23 минуты. 12 не было. Без 3 минут 12 было. Начал долбить. Задолбался. Ну что, смотрим. Нахрена я кидал? По-любому, наверное, ничего нет. Так, лишь бы сейчас камеру не потерять. Лишь бы сейчас не потерять камеру. Она еле-еле держится у меня. Так. Осталось только воду уронить до полного счастья. Ни одной рыбы не видно. Ну ладно. Попробовали.
Так, ну что там у нас? Да. Как-то надо это дело распутать бы. Так, ладно. Пробуем так. Тикс. Тикс. Ни одной рыбы. Ура, ура, ура. А была ведь рыба здесь. Была и куда-то ушла. Ни прикормка, ни отруби, ни макуха. Ничего этой рыбе нафиг не надо. Ладно. Ладно, как-то так. Как-то вот так. Так, что у нас на бутылках? По-любому тоже ничего нет. Никого и ничего. Ладно. Поставим в другое место. Ну вот еще и поперек стала. Собака серая. Здесь рыбы нет. Макуха вся растаяла. На макуху нифигуха. Ну и ладно. Попытка не пытка. Надо было ставить тогда, когда клевало. Может быть, и влетело бы. А сейчас не клюет. Вода упала почти на метр. Может быть, вся рыба вышла. Или наоборот, заход закрыла. Не знаю, в чем причина. Но рыба здесь была. И теперь рыбы нет. Ладно. Не будем терять время. Едем. Погода супер. Только холодно. Где-то градусов 25-27, наверное, сейчас уже. Холодает, аж чувствуется. Мороз крепчает. Хорошо, хоть ветра нет, как вчера. Так мне выдуло все вчера полностью. Ладно, все, погнали. Как мы видим, 23 минуты третьего. Короткое включение, потому что на реке камера от мороза села. Все село. Снимать было нечем, да и снимать было в принципе нечего. Чем я сегодня занимался? Пробовал с утра половить на удочку. Ни одной поклевки не видел. Но там еще немного снимало. Потом отдолбил майну, достал ловушки. Ну и потом собирал крючки, не отдалбливал, а они висели на палках. Вот. Собирал, наматывал. В общем, потихоньку все собрал. И день закончился. А у меня еще верхний участок. Я не знаю, поеду, не поеду. Попытаюсь сейчас найти интернет, глянуть погоду. Если завтра больших морозов не будет, то я останусь. Потому что я сегодня ничего не успею. Температура 25 градусов. Ветерок подул такой опять, как и вчера, противный.
как Костян говорит, хивус. Не знаю, хивус он или не хивус, но морозит конкретно. В общем, первым делом греюсь, обедаю, а там видно будет, порешаем. Пошли обедать. Околел. Тук-тук, избушечка. О, здесь сегодня уже более-менее тепло, потому что когда я уходил, да будет свет. Вот такой вот цвет у нас. Сейчас я буду кушать. Сейчас меня покормят. Обед у нас сегодня, друзья, проще простого. Проще даже, чем вчера. Вот получилась вот такая вот кашка. Так, как бы лучше, чтобы видно было. Это перловая каша с мясом. Я просто открыл консерву. Домашнюю консерву, которую сам же и сделал. Как я делал эту консерву, можете посмотреть. Ссылочку оставляю сверху. Вот, пол-литра каши. Здесь уже мясо. Здесь уже жареная морковка с лучком. Вроде бы ничего сложного, да? Оно раз 5 уже у меня перемораживалось насквозь. Я оставлял в избе, оно замерзало. Я сейчас, когда открыл, кое-как оттуда ложкой выковырял. Середина еще была промерзшая вся, кусками. Зато подогрел. И вот аромат, вы не поверите. Как будто только сварили вот перловую кашу и добавили туда мясо. Так что перловая каша, она пища наша, можно так сказать. Не знаю, кто-то не ест перловку. Меня она даже... Ну, без мяса, да. А с мясом очень даже хорошо. В общем, друзья, посидел я, подумал, пока готовил обед. И решил, никуда-ка я сегодня больше не поеду. На улице уже стемнело. Сколько там время-то у нас? 4 часа, уже темно. Ну, можно, да, можно как вариант пойти, долбить там, не знаю, часов 5-6 может быть. Это к 10-11. Убивать себя, насиловать. Смысл? И потом поехать домой. Как вариант, можно пару часов сходить, подолбить, завтра меньше будет. Да нафига? Я вот не понимаю. Я 9 дней сидел дома и мечтал, когда уже я попаду в избушку, когда я уже выеду в лес. Не мог. Теперь я выехал, теперь я здесь, и что теперь? Взять, так собраться и обратно уехать? Да пусть хоть 3 мороза, у меня консервов хватает. Хлеб вон еще полбулки есть. Без хлеба, если что, прожить можно. Хоть день, хоть 2. Связь есть, главное. Домой сейчас позвоню, скажу, что не приеду. Чтобы не ждали, чтобы не волновались. И все. Так что будем жить в избушке. Сильно холодно. Ну, холодно, не холодно. По-любому будем работать потихоньку. Завтра с утра с удочкой больше не... Хотя можно здесь попробовать и на озере еще. Как вариант тоже, буквально пару лунок. Ледобур только у меня что-то плохо бурит. И ножей, наверное, новых не взял. Посмотрим. Будет день, будет пища. Короче, никуда мы не поедем. Остаемся в избушке. Так. Какая песня без баяна? А вот уже здесь. Какой же ужин без напитка? Ах. Вчера вот получается сколько? Грамм 200 я хряпнул. Я-то думаю, что-то мне торкнуло хорошо вчера. Что-то незаметно, пока с вами балаболил. Так что сегодня буду наливать по маленькой, по половиночке, вот так вот. Это сустатку-то меня быстро сейчас развезет. Послабже надо бы делать. Ну, послабже, оно невкусное. Тут, сначала, потом, Ну что, 16-го. Так, я с утра уже Игоря поздравил.
Ну еще раз, Игорь, с днем рождения, Игорь Юдин. Ну а всем остальным просто, кто кушает, приятного аппетита. Кто просто так сидит, смотрит. Всем привет. Не знаю, интересно смотреть, неинтересно. Кто-то сегодня вот вообще ни одной рыбки не поймал. Кто-то пишет, да нахрен ты показываешь фигню всякую. Рыбы нет, рыбалки нет, ты показываешь, только жрешь да пьешь. Ну я показываю, не обязательно смотреть. Кому не нравится, просто перелистывайте или вообще выключайте. Но кому нравится, поднимайте бокалы, наливайте рыбацкого и давайте, будем. Крепко. Горячо. Нравится мне первый глоток, когда пьешь, прямо все вот так, как будто бы горячей водой тебе внутрь залили. И так, потом обратно. И сразу согреваешься. Но на морозе, друзья, я бы вам не советовал увлекаться, потому что на морозе оно не тот эффект, когда общий холод. В горячий чай, да, немного можно добавить, чтобы ну, типа пунша было. С горячим чаем так вот, немного горяченького, тогда согреет. А пить холодный напиток. Ты просто сам холодный, напиток холодный, ты хряпнешь. Он же еще холоднее получается. Потому что он не замерзает. Это как жидкий водород уже получается. И ты просто не заметишь, как ты окосеешь, и потом тебя будет клонить ко сну. И не дай бог ты еще один. Уснешь так на рыбацком стульчике и будешь всю жизнь сидеть. Найдут тебя через неделю. Или через сколько там твои родные тревогу поднимут. А ты? Так что на льду в морозы лучше этим вообще не увлекаться. В избушку пришел, другое дело. Чарочку, две за обедом, за ужином. Что-то жестко мороз дает в январе. А, кстати, сегодня я смотрел прогноз погоды. Заскринил. Сейчас прочитаю. Поставил телефон в зарядку, ладно, потом по новой поставлю. В общем, была связь. Я посмотрел прогноз погоды. Ёшкин кот. Отпечаток не распознает телефон. Шкура вся потрескалась на пальце. Так заскринил. Так. У меня на градуснике, на термометре показывает 25. Здесь по прогнозу минус 24, минус 19. Ну, вот сами судите. Так что на самом деле здесь холоднее, чем прогноз. Хотя я выбрал пункт село Покча, а мы, получается, ниже километров 20. Все возможно. Здесь всегда холоднее, чем Покча, а Покча холоднее, чем Троицкий. Так что разница с Троицком, где я живу, может быть даже градусов 10, если не больше. На завтра обещают 27-25. Ну, вот, грубо говоря, пятерик прибавляем. Это 32 градуса примерно, скажем, будет завтра. Послезавтра 26. Это то же самое. Через 2 дня 37 уже. Это 40, грубо говоря. То есть сильно задерживаться тоже бы нежелательно, потому что потепления нету, идут холода. Завтра к кровоизносу надо успеть и выезжать, иначе, ну, пусть крайний срок послезавтра, что уже нежелательно. Потому что я не знаю, я в 35 заводил ураган, а в 40 я еще не заводил. Вдруг не заведет, и что мне потом? Все оставлять, пешком идти. А, что я хотел вам прочитать? Народный прогноз погоды. В этот день почитается память святого пророка Малахии.
По народному поверью, только в этот день можно образумить одержимого меланхолией человека. Если сейчас меланхоличность считается чертой характера, то в прежние времена это считалось душевной болезнью. Если в этот день на небе появляется белое большое облако, это предвещало вьюгу и метель. Погода на Малахию указывает, какой будет погода в марте. Так, ну если все сойдется, все как по народным поверьям, то в марте ожидается у нас солнечная ясная погода, морозная, с утренниками. Ну, март есть март, будет солнце, будет уже жарить, так что погода в марте у нас так далеко не убираю. Сейчас еще чарочку. Ага. И зачитаю, пожалуй, минут 10 еще комментарий на сон грядущий, чтобы... Ну, не все, конечно, комментарии, а заскриненные, которые я приготовил, которые я хотел зачитать при Иване Григорьевиче. Потому что, если я их оставлю, они потеряют свою актуальность. Иван Григорьевича, надеюсь, когда Игорь на вахту уедет, надеюсь, он мне позвонит и куда-нибудь доскатаемся. Так, ну что, поехали. Так, я... забыл. Ну, давай помаленькой. Ох. Ни одной поклевки сегодня. Бурил там, где мы ловили окуня с Иваном Григорьевичем. Помните? Бешеный клев. Бам-бам-бам-бам-бам. Вода упала, ни одной поклевки. В ловушках тоже ничего. Сходил дальше туда по протоке, где поглубже. Бурился там. Ни одной поклевки. Два варианта. Или рыба не клюет, или ее там нет. Который из них? На самом деле я не знаю. Так, ну что, ближе к делу. Ой, вроде ничего сегодня не делал. Просто целый день на ногах. А спина уже устала. Ваше здоровье. Что не говоря, перловка супер. Но дома меня не заставишь ее есть. А здесь, если подогреть ее, допустим, на костре с дымком, вообще красота. Просто сковородка, ну, в принципе, она у меня и так черная. Ну, помыли уже. Это сковородка у Сашки, Саня Калина. Я говорю, то сковородка у меня осталась. Ладно, говорит, пусть будет, что, говорит. Где только она уже не побывала. Одно время осенью даже потерял. Оказывается, она мне в Нижней деревне. Вот 7 июля, что ездили, Григорьевич, я, Серега, там оставил деревню Нижнюю. Там и была. Осенью добрал. Так, ну что, поехали. Александр Титов. Мне привет. Александр Титов. Вам привет. Там я тоже так ответил, говорю, привет. Так, давайте сразу буду удалять, что читаю, чтобы не путаться 100 раз. Гена, это мой друг Александр Хусаинов. Яйц как карп зеркальный, без чешуи. А бутылки, Гена, видать, были с рыбацким напитком. Зачем ей пустые бутылки бы понадобились? Ну, я решил, Гена, поужинать, сесть на часах 00:14, пэц ролики твои досматриваю.
наверстываю, так сказать. Ну а за здоровье я с тобой солидарен. Выпить, вот, блин, ты комменты и приветы зачитываешь, а моего нет в отпуске. Ну, да ладно, все равно лайк. Так что, Санек, ты с отпуска приехал, ты посмотрел, ты оставил комментарий. Ну вот, я его и зачитал. Так что, если смотришь, огромный привет. Кстати, вчера Саня звонил мне, я как раз был на льду, я уже замерз, я уже завел урагана, он уже согрел, хотел выезжать, и звонок. Я остановился, взял трубку, и минут 15-20 потом говорю: Саш, давай, я говорю, в избушку приеду, и ты там позвонишь мне. Говорю, просто околел, потому что весь вот так. Ладно, не позвонил. Может, связи не было, не знаю. Олег Волкодав. Гена, вроде лет 30 назад так язь не клевал на Печоре зимой. Да и окуня зимой так не было на реке. Сам в Печоре зимой на Продольнике все время ловил, в теме. По твоим рыбалкам можно судить, что рыбы на Верхней Печоре меньше не стало. Привет из Сыктывкара. Удачи тебе и здоровья. Да, заказал по твоему промокоду еще в декабре урагашу. Жду его еще. На тебя сослался, дали 4% скидку. Спасибо. Ну вот, очередной будущий владелец урагана заказал ураган, указал при заказе промокод Коми Рыбак, ему дали 4% скидку. Ну что я могу сказать, Олег? Поздравляю. Правильный выбор. Когда ураган придет, просьба большая отписаться мне в личку. Ссылки на мои соцсети в описании канала. И мы обсудим, переговорим, может, подскажу кое-что. Ну, что подсказывать, ты уже сделал свой выбор. Молодец. Поздравляю, Олег. Ураган — это сила. Дмитрий Холопов. Геннадий, привет. У меня жена видит тебя иногда в Ухте московской ярмарке. Она там продавец. Передай привет Кристине. Удачи в рыбалке, жду апреля и сам на Хариуса в тайгу на недельку. А там и гусиная охота. А так на вахте до апреля, 3 месяца. Да, эти 3-месячные вахты, конечно, никому не позавидуешь. Ну что, Дмитрий Холопов, привет тебе и привет твоей супруге, Кристине. Не знаю, когда она меня видела на московской ярмарке в Ухте. Я в Ухте последний раз был в марте месяце, еще до карантина, получается. Мы ездили с мелким Генчиком в больницу и заодно объехали все развлекательные центры, в том числе и ярмарку. Заезжали в Стрекозу, Генчик поигрался там на автоматах. И буквально через неделю, наверное, да, через неделю все закрыли, карантин, тудым-сюдым. И началась эта срань вот с пандемией этой. Так что в Ухте у меня уже точно, может, путает твоя супруга с моим сыном Ромой. Рома частенько бывает на московской ярмарке. Так. Ладно, всем привет, и Дмитрию, и Кристине. Удаляем. Так, я не комментарии удаляю, я удаляю скрины комментариев, которые я сделал дома, потому что здесь интернета нет. Не думайте, что я удаляю ваши комментарии, которые вы оставили к моим роликам. Не-не-не. Александр Гакал. Или Гакал. Ну, Александр Гакал. Здравствуй, Гена, привет тебе с Украины. Сам я с Нежинского района, живу в Киеве, зовут меня Александр. Никогда зимой не ловил рыбу, но когда увидел твои ролики, заболел рыбалкой. Вечером смотрю ролики вместе с вами под рюмочку водки. И как будто сам побывал на рыбалке. Жена тоже смотрит с удовольствием на ваш улов и поддерживает вас. Геня, поздравляю тебя и Ивана с Новым годом, с Рождеством, хорошей вам рыбалки, вы молодцы. Ну, судя по тому, что с Новым годом поздравляют, этому комментарию уже больше 2 недель. Ну что, Александр, привет и тебе от меня. Привет с лесной избы, как вы видите, у нас жмут морозы, рыбалки никакой, но это делать, то, что чем я сейчас занимаюсь, делать надо. Ну, кто-то, может быть, и я знаю таких рыбаков, которые, допустим, когда лед тонкий, они ловят, проверяют, потом, как вот у меня, допустим, получилась такая же ситуация. Хлоп, ударили морозы, он недельку дома, и все. Лед мгновенно с 10-15 сантиметров, ну с 20, превратился в 40-сантиметровый лед, и
каждую лунку долбить это. Да нафиг, что я крючков не навяжу, что ли. Он вообще бросает это дело все. И до следующей сезона. Наступила весна, крючки уплыли. А сколько там налимов, может быть, попалось или что? Ему-то крючки не жалко, леску не жалко. Я вот не могу так. Пару раз у меня уплывали палки, но и то не из-за меня получается. Это резкого потепления, то, что у нас дорогу прорвало, я не мог перебраться на ту сторону. Прошлый год весной несколько палок у меня уплыло с крючками. Это не по моей вине. А сейчас вот, несмотря на морозы, я все равно буду долбить до последней палки. Все вытащу, потому что то, что там попалось, это уже улов. И он не должен пропадать. Если уже оно попалось, значит попалось. Если не мне, так значит собаке, кошке. Но ни в коем случае не выкидывать. Да и крючки каждый раз покупать зачем? Крючки, леска, это тоже денег стоит. Ладно, мы отвлеклись. Привет Александру, привет Украине. Рустам Кужалинов. Привет, Геннадий. Все хорошо, смотрим всегда. Передай привет нам с общества Рыбаки Костаная из Казахстана. Рыбаки Костаная, огромный вам привет. От Коми Рыбаков. От меня лично огромный привет. Александр Фомин. Здравия, Гена. Отличная рыбалка. Отдыхом не назову, потому что целый день долбил пишней. Лайк. Ребята, протрите глаза, если видите, что Гена бухает. Ну, правильно Александр сказал. Протрите глаза. Вы что? Разве видите, что Гена бухает? Гена не бухает. Гена просто культурно, грамотно, с удовольствием, с пользой для души и тела проводит свой досуг. Это у Гены увлечение. Рыбалка – это увлечение жизни. Находиться на свежем воздухе, пусть и даже на морозном, пусть даже замерзнуть, ничего страшного. Полезно. Так, ладно, подождем. Подождем минутку. Так, прочли. И что, сколько еще у нас осталось? 2 минуты. Тамара Филиппович. Здравствуйте, Геннадий. С праздниками вас. Тяжелая рыбалка, но интересная. Смотрю все ролики. Живу на Днепре. Но из 7 рыбачит только внук с отцом. На льду на реке. Но льда на реке нет. Рядом ГЭС. Удачи вам. Привет Ивану Григорьевичу. Ну, Ивану Григорьевичу привет передают. Надеюсь, что он читает комментарии в Ютубе. Тамара Филиппович, спасибо за комментарии, спасибо за приветы. Сергей Калихов. Сергей Калихов, пусть будет Калихов. На НЛО елка светится огнями. Ну, возможно. Это, видать, после того ролика, когда НЛО снимал. Николай Парамонов. Может, северное сияние вдалеке? Не, Николай, только не северное сияние. О, еще и батарея садится. Северное сияние у нас на севере, а звезда горела у меня на юге. Привет Балакову. Всем передаешь, родной, а мне нет. Здоровья тебе. Серега Балакова. Ну что, Серега, вот и твоя очередь подоспела. Огромный привет с рыбацкой избы всему Балакову и Сереге персонально. Огромный привет. Также здоровья, счастья и всего-всего. Кто-то пишет, это Венера. Аккаунт. Ник Джерку или Джерки. Антон Жебенев. Я вроде передавал это уже. Привет, как дела? Ты можешь передать привет моей жене Екатерине из города Лесного, Свердловской области. Екатерина, привет. Антону, привет. Я тут ответил, могу, только надо время и место подобрать подходящее. Сделаем при случае. Вот этот случай наступил, и привет я вам передал. Ну и все. Остальные приветы как-нибудь в следующий раз, потому что делать из ролика сплошные приветы и зачитывание комментариев, я считаю, что это неправильно. Ну что, по маленькой, и что-нибудь я вам расскажу, чтобы наш обед не превратился просто. Чайковский остыл. Хорошо.
Вот буквально 2 половинки, ага, и уже расслабление, все мышцы так расслабились. Я даже сегодня не буду ждать ни 9, ни 10 часов. Сейчас поужинаю, попью чаю с конфетами еще и баюшки. А то вчера лег поздно, не выспался сегодня. Человек должен высыпаться, человек должен нормально спать, отдыхать. Кашель вроде бы прошел. Я сегодня утром испугался, у меня все... Ну ничего, клин клином вышибают, вроде нормально. И вот лекарство мне. Ваше здоровье. Ну что вам, друзья, рассказать. Около года назад на лесной речке я вам рассказывал историю, как меня забирали в армию. И там поступил такой комментарий, не то чтобы комментарий, а просьба рассказать, как я приехал с армии. Расскажите, Геннадий, как вы приехали с армии? Я сказал, при случае обязательно расскажем, что нет-то. Что тут такого? Ну, в принципе, я хотел рассказать в той же избушке, тоже на лесной речке. Или, может, подождем? Давай подождем. Заинтриговал, получается. Потом это... Не, давай, я так думаю, где мы рассказали про проводы, в той же избушке, и расскажем про встречу. Я думаю, никто на меня не обидится, то, что я вроде бы начал, а потом отошел. Расскажу, как я приехал с армии. Там тоже такая ситуация была интересная, можно так сказать. Ладно, расскажу вам один случай. Не то чтобы случай, это просто, я считаю, безумие. Сплошное безумие. Вот годы прошли. Сколько прошло? Около 30 лет, получается, прошло уже. И каждый раз, когда я вспоминаю этот момент, и просто как бы могло это закончиться, мне просто кидает в страх. Ну, видать, такая тяга была к рыбалке, охоте. Ну, тогда мы ехали на охоте. В общем, это был, не помню, или 9 или 10 класс. Я с другом и как раз была у нас распутица, да. Печора стояла, но вот-вот она должна была тронуться, пойти. А мы жили в интернате, получается. И что-то подумали. Андрюха, одноклассник у меня. Я не помню, кому пришла эта бредовая идея в голову. Полный бред. Не помню, то ли 9 мая было. Скорее всего, да, на 9 мая это было. Или на Первомайские. Что мы будем, говорить, в интернате 2 дня делать? Давай, лед же еще стоит. Давай мы, говорит, по льду. Там тропа где-то, обходная дорога, дальше обходить надо через луга, туда-сюда дальше, потому что здесь уже все промывает. Река гнилая, река бурлит, вот-вот она должна пойти. И там, говорит, есть обходная дорога чуть подальше. Нормально там, говорит, народ ходит. Узнавал там, кто-то ему сказал, что кто-то еще сегодня с нашей деревни в поселок Русаново приходили. Я говорю, ну давай, что нет-то. Раньше ни мобильников, ничего же не было. Никого не предупредили, ничего. Короче, ушли с интерната. Ну что, старшеклассники же, считай. Сами себя считали взрослыми так. И самое дикое в этой ситуации то, что он взял свою племянницу, маленькую, тоже в нашу деревню. То ли его оставили нянькаться, то ли чего. Племяннице было на тот момент где-то годика 4, наверное. Да. Ну 5, может быть. Ну 6, не больше. 4 где-то. Я думаю 4, потому что маленькая девочка, потому что на плечах нес ее. И мы пошли, это в обход. Это километров, наверное, 6-7 надо было пройти нам, если не больше.
Тут все открыто, мы обходим это все по лугам. Там дошли до реки, пошли по тропе и, в общем, посередине реки видим такую картину. Дорога заканчивается. Здесь все, течет вода. Глубокая, бурлит вот так вот, все промыло уже, идет вода. И через 2,5-3 метра где-то лед. Короче, здесь промыло все, и ни конца, ни края все промыло. И тут такой перешейчик, вот. Переправа, наверное, там была, да, залитая была, да, и промыло просто. Ручом промыло залитую переправу. Объездная дорога, переправа была, да. Выше, ниже все промыло. Или здесь, или нигде. И поставлена одна доска только. Там 40-ка или 50-ка, я не помню. 4-метровая или 5-метровая, я тоже уже не помню. Но факт то, что на одной льдине где-то вот столечко запасу сантиметров 20-30, наверное, на лед. И с другой стороны тоже на льду столько же. Я говорю: Андрюх, ты что, того что ли? Говорю. Ну, а если, говорю, лед обломается, говорю, все, это 100%, говорю, смерть. Мы никогда не выйдем, говорю, отсюда, блин. Течением унесет, ты никогда не заберешься на лед обратно. Да нормально, он раз так попинал по этой доске. Ну, нормально все держит. Че нет-то? И вот самое дикое, вот я сейчас, у меня все это стоит перед глазами, я говорю, все бы, конечно, могло это закончиться плохо, но с Божьей помощью это все пронесло, я не знаю, это вообще никогда не повторяйте такого, никогда, это вообще страх. Вот я сейчас вспоминаю, у меня даже мурашки, а тогда в порядке вещей. Что делает? Берет ребенка на плечи, племянницу. Короче, говорит, я пойду, ты за мной. Я говорю, давай хоть я первый. Нет, говорит, я пойду. Одна доска, черная вода, бурлит там, метра 4-5, там, весенняя вода, все уже. И пошел. Подожди, или он сходил сначала туда-сюда, наверное, сходил, да, проверил. Потом взял ребенка и с ребенком на плечах пошел. Балансируя так, тун-тун-тун-тун-тун. Пошел, перешел этот перешеек. А меня поджилки трясутся, голова кружится вообще. Насчет этого, я как-то вот, я говорю, по жердине переходил по болоту, 2 озера соединяются, жердина. Я рюкнулся туда, чуть не утонул, брат меня вытащил. Это после этого уже было. Вот. Ну, в общем, потихоньку, аккуратно я перешел. Все, дальше дорога натоптанная, все, и пошли. В общем, нас, батя мой работал на ферме, пастухом, скотником был. В общем, видели эту фигню, или кто-то сказал, встречает меня, да и ёп. Короче, 3-этажном, и на букву Ё начинается: мозги есть, нет, ты о себе не думаешь, о нас подумай. Ну, получил я еще, только в деревню зашел, а ферма у нас была в конце деревни, получается, мы с конца зашли. Обматерил 3-этажным матом меня. Да понял. И все. На этом как бы история заканчивается. И закончилась она, в принципе, нормально. На следующий день мы приготовились, в тот день. На следующий день, по темноте, сплошная темень была еще. Собрались, взяли ружья, пошли на охоту. Ну, километров 15 точно, наверное, исходили. За береги, вот то, что были, первая утка уже прилетала. Там хохлатую чернь добыли. Почему-то хохлатая чернь сейчас вот прилетает уже позже, а тогда весна, Печора трогалась в то время 9-10 мая. Плюс-минус 2-3 дня. Не было такого, чтобы в апреле она тронулась, как сейчас она. То есть нормальный лед был, нормальная весна, и утка вся прилетала дружно. И как бы нормально было все это. Сейчас 20 апреля, бывает там 15 речка трогается. И утка как бы потихоньку, плавно, нет такого массового перелета. А тогда вроде бы лед стоит, а утка уже вся здесь, что-то на полях, что-то на лугах. Ну и когда, естественно, ледоход, это все шевеление начинается, и просто рай для охотника, это просто Канада.
Ну вот, мы, лед еще печора стояла, мы добыли где-то, черка, помню, добыли, хохлатую чернь добыли. Немного, ну по пару уток на человека мы добыли. И все. Праздники прошли, там 2 дня. Надо ехать на учебу. Печора не пошла. Мы-то думали, что обратно на лодке пойдем. Вот. Ну тогда летал вертолет. Вторник, четверг, суббота. 3 раза в неделю летал вертолет. Как это в песенке поется. Прилетит друг волшебник в голубом вертолете и бесплатно покажет кино. Бесплатно кино не показывали, но вертолет кинобанки привозил. Именно вертолетом это все доставлялось с кинобанки эти. Вот он. Вторник, четверг, субботу. Или пятницу, субботу. Субботу, наверное, да. И как раз на следующий день был день вертолета. Он сначала выгружал, в низовье шел, там до нижнего пункта, до Митрофана или до куда там летел. И потом на обратном пути. Вот когда он сюда прилетел, я к пилоту подошел. Так и так нам надо в школу. Подкинешь через берег, потому что речь уже не шло, как перейти речку, там уже все распута было страшное уже. А прогуливать тогда было не положено. Кровь из носа, но если мы сумели сюда прийти, надо было и туда. На что пилот сказал: да не вопрос, 2 рубля. Тогда билет стоил что до Троицка 2 рубля, что до Русанова 2 рубля. Вот, мы заплатили, купили билет и благополучно прилетели. Ни прогулов, ничего, все нормально. На охоту сходили, кайф получили, острое ощущение получили, но это идиотизм. Я вот сейчас вот вспоминаю, и, конечно, это было, не дай бог, вот подскользнуться, голова закружилась, упасть. Это 100% смерть, там шансов не было никаких, там течением под лёду несло и все. Вот такие вот безбашенные мы были по молодости. А что говорить, сейчас не так, что ли? Сейчас иногда то же самое. Глаза боятся, руки делают. Вроде страшно, а аккуратно, аккуратно все-таки. Ну, наверное, все-таки надеешься на себя, на свою голову, на свою силу, на свою выносливость, на свое равновесие. Где-то что-то. Главное мозги. Не надо надеяться на силу. Главное продумать. И если ты 100% уверен, что да, лед выдержит, наверное, мы тогда были уверены. Потому что если бы какая-то доля сомнения была, думаю, навряд ли мы пошли. Это сейчас просто уж со временем начинаешь там. Вот. Такая вот история была. Больше задерживать вас не буду. С меня история, как приехал с армии. Расскажем, как это было. Я думаю, этот рассказ будет, кому-то может быть неинтересно, но кому-то может быть интересно. Но расскажем. И расскажем с той избушки, где мы рассказывали про проводы армии. Также придем, также посидим. И если получится, даже поеду один. А что получится? Я всегда ездил один. Частенько, то есть. Не, раньше ездил всегда один. Потом начал ездить с Ромкой, сыном. По возможности. Ну, а потом, потому что у меня не было никакой техники, я ходил пешком. А потом появилась техника, появились напарники. Начал уже ездить там вдвоем, троем, там бывало 4. Вот. Это хорошо, когда есть техника и ни от кого не зависишь. Это раньше не было там все. Мужики едут там на рыбалку. Меня возьмете? Помню, буран, веревка. И человек 10 на одной веревке. Буран едет, и ни сани, ничего, просто на веревке. Один шлеп, кувырк там, ха-ха, хи-хи, все в снегу. Все лицо и уши залепил мне снег, как говорится. Нормально ездили, весело. Есть что вспомнить. Ну что, друзья, на этой прекрасной ноте закругляемся. Вот такой вот был скучный сегодня день, но день нужный. Занимались полезными делами. Мы в избе, мы отдыхаем, и это главное. Как сказать, я рад, я счастлив, потому что сегодня хоть и не поймал ничего, но я не дома. Вот. Дома находиться, день, 2, 3 нормально, но больше. Если
2-3 дня не поехал никуда на рыбалку, то у меня уже начинает вот это все, такое чувство. А было время, 2,5 года никуда не ездил. Ну, практически. В отпуске-то, да, конечно. А так бывало по 3-4 месяца вообще. Ни одной выездки, это такая жестко, конечно. Это болею этой рыбалкой. Охота и так себе, я говорю. Зимняя охота не для меня. Хотя раньше тоже куропаток гонял. Ну, весна, весенняя охота на уток, это, конечно, это мое. Осенняя тоже. Охоту на пернатых я люблю, я уважаю. Боровую, вот на птиц, да. А зверюшек, я вам уже сказал вчера, была бы себестоимость шкурок повыше, я бы, может, занимался. А за бесценок, за копейки лишать жизни этих зверюшек, ну, просто не вижу смысла. Вот. Ну все, до свидания, всем пока. До завтра, встретимся завтра. И завтра у нас будет еще целый день. Может быть, даже еще и не последний. Может быть, еще. Ну, посмотрим. Если успею поднять, то завтра выеду. Если я завтра не выеду, придется здесь как Робинзон Крузо уже. Тоже интересно. Все. До свидания. Всем пока. До встречи на канале Коми Рыбак.